сегодня я расскажу сказку про дельфина, который не хотел ни с кем дружить. Жил-был дельфин. Подходил к нему морской еж и говорил: «Давай с тобой в морской бол поиграем». А дельфин говорил: «Нет, я буду один играть». Купили один раз дельфину морской леденец. Подходит к нему морская пиявка и говорит: «А давай с тобой вместе леденец разделим, вместе ведь веселее и кушать, а потом на скакалке попрыгаем». Дельфин говорит: «Нет, я буду один его кушать». Пиявка обиделась и ушла. Стали они вдвоем с морским ежом играть, ну, в пионер, в морской бол и кушать леденцы, скакать на скакалочке. А дельфин поплыл далеко-далеко. Он поплыл за морской бабочкой. Он видел, что туннель среди коралловых рифов сужается и сужается и сужается. А потом очень сильно сузился, и туда полетела морская бабочка. Дельфин сказал: «Я хочу тебя поймать, сейчас я тебя поймаю». Он попытался пролезть в это ущелье, но он не смог, потому что он был слишком большой, и он там застрял. Он звал на помощь, но никто не слышал, потому что коралловые рифы были очень далеко от самого города, где водились его друзья. Но, к счастью, пиявка и морской еж пробегали мимо и увидели бедного дельфина. Они помогли ему. И потом дельфин сказал: «Ладно, я был неправ, я буду с вами дружить. Вы ведь мне помогли». Они играли в морской бол, ели вместе леденцы и скакали на скакалке. Мораль. Дружите со всеми, и они потом вам помогут в трудную минуту. Всем пока!